чистого сердца. Простыми словами давайте, друзья, потолкуем о маме. Мы любим ее, как хорошего друга, за то, что у нас с ней все сообща, за то, что когда нам приходится туго, мы сможем всплакнуть у родного плеча. Мы любим ее и за то, что порою становится строже морщинка в глаза. Но стоит повинно прийти головой, исчезнут морщинки, умчится гроза. За то, что всегда везут тайки и прямо, мы можем доверить и сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее.